то место Священное Писание, где записано Иакова, первая глава, 12 стих. «Блажен человек, который переносит искушение, потому что был испытан, он получит венец жизни, который обещал Господь любящим Его». Слава Богу! Ну, кто из меня знает, заразите. З якою ми пройшли, трудилися. Рат Льоня. Льоня, дака? Рат Льоня, може ще когось, ну, ну ті, які раніше переїхали, бо ми з України приїхали. Тільки вчора вечором зовут Михаїл. Дружусь по Одеській області, ну і служить по місній церкві. Хотів би поділитися ніякими темою обіщання Божої. Где написано, обещал Господь любящим Его. Когда мы обращаемся в Священное Писание, находим ли мы обещания Божии? Наверное, не одно, правда же? Ну, кто читает Библию, то много обещаний Божьих открывает нам Священное Писание. Бог обещал Аврааму. Читаем Священное Писание. Это 13 глава. Можно 14 стиха. «И сказал Господь Аврааму, после того, как Лот отделился от него, возведи очи твои из места, на котором ты теперь посмотри к северу, и к югу, и к востоку, и к западу. Ибо всю землю, которую ты видишь, дам, тебе, тебе дам я и потомству твоему». Это обещание Божье Аврааму где Он сказал, что эту землю посмотри на север, на юг, посмотри вокруг, и эту землю Я даю тебе. Проходило время, и Бог обещал народу израильскому. Читаем Моисея 5, 2, закония, 6 глава, 17 стих. «Твердо храните заповеди Господа Бога вашего» и уставы его и постановления, которые он заповедал тебе, и делать справедливые и добрые пред очами Господа, дабы хорошо тебе было и дабы ты вошел и овладел добрую землею, которую Господь клятвою обещал отцам твоим. Бог много обещаний давал народу израильскому, и Бог говорит: я дам тебе эту землю. И не только землю, голую, пустую, но я дам тебе города, ты не строил. Я дам тебе деревья, ты не садил их. Виноградники, этого не было, но ты будешь это иметь. Хорошее обещание. Ну, когда жили в Украине, в бывшем Советском Союзе, и вот если бы кто сказал, у тебя там в кана в, Америке... в, Канаде... в Канаде, есть бабушка. Ну, еще во время войны она ее вывезли там. И она завещала тебе, ну, немножко, миллиончик, там, ну, не знаю, что там в Канаде, ладно, в американский доллар. Она обещала тебе, завещала тебе. Радовались ли мы тогда или нет? Ну, когда в Союзе жили, помните, да, кто жил в Союзе? Конечно, миллиончик поправили свое семейное положение, бюджет, долги раздали, хату построили, машину уже купил купили и так далее. Конечно. Ну, это еще в то время. Конечно. Но что же говорит Бог? Бог народу израильскому дает обещание, что я дам это все, вам дам, но при этом есть условия. Условие небольшое говорит, твердо храните заповеди, уставы и постановления. Твердо храните заповеди, уставы и постановления. Много это нужно было ну, сделать? Или немного? Трудно ли это было сделать или нет? Как сказать, да? Да. Если слушаться Бога и выполнять все то, что Он говорит, есть такой псалом. И пустыня смотрит раем, когда в союзе я с Христом. А если без Христа? Кто-то говорил, что и в тюрьме с Богом свобода, а без Бога и на свободе тюрьма. И потому Бог, давая это обещание народу израильскому, говорит, вот постановление, вот уставы, тебе всего надо будет исполнить это. И вот вопрос, Выполнили ли они? Увы, нет. Увы. Те, которые вышли от 20 лет и выше, что с ними произошло? Пали костями в пустыне. Лишь только потому, что был ропот, недовольство и все остальное, и дал поклонство. И мы смотрим, что они не вошли в ту обетованную землю. Но Бог обещал, за то, что вы это не сделали, то я детей ваших веду в ту землю. Бог дает обещание Аврааму, евреям, 6 глава. Когда мы читаем 13-15 стих, Бог, давая обетование Аврааму, как не мог никем высшим клясться, клялся самим собою, говоря, Истину благословляя, благословлю тебя, и размножая, размножу тебя. Итак, Авраам долго терпел, получил обещанное. Авраам долго терпел, получил обещанное. Но Бог говорит, ходи предо мною и будь непорочен. И будь непорочен. И Авраам выполнил это. Да. Авраам выполнил, Авраам ходил перед Богом, и потому Бог дал ему это обетование, и это обетование, оно было, хотя не в его жизни, потому что Бог сказал, что не строй городов, живи в палатках, но потомские твои, они будут владеть этим. И говорит, то, что Бог обещал отцам, он исполнил в детях, слава Богу. Ну, много примеров есть в Священном Писании обетований Божьих. Мы живем в 20... Веке. А, 21 век. Мы живем в 21 веке. А нам что-то есть или нет? Ну, для живущих в 21 веке. Это все было для народа израильского. Потому что народ израильский – это Божий народ. Да, он сегодня Божий. Он и останется всегда Божьим народом. Потому с Израилем надо осторожно. Бог давая обетование Аврааму, говорит, благословляющих тебя, я благословлю. Проклинающие тебя будут прокляты. Потому что надо работать народу израильскому? Тики благословлять. Тики благословлять. И туди то благословение Авраама, да, оно и сегодня действует. Оно придет на того, кто благословляет. Потому что так сказал Бог, я благословлю благословляющих тебя. Конечно, и для нас тоже есть обетование Божье. Читаем Деяния Апостолов, 15, 17 стих, чтобы взыскали Господа и прочие люди, и все народы, между которыми вознесится имя Мое, говорит Господь, творящий все это. Что же говорит Писание? чтобы взыскали и прочие люди, прочие человеки, чтобы взыскали, чтобы все народы взыскали кого? Имя Господа. Где оно будет провозглашено? По всей земле. И сегодня имя Господа провозглашается по всей земле. И в свое время, ну как это может быть? Ну как это может быть? А мы достигли техника сегодня. Не встигли кончити членське собрання в Україні, вже Америка знає, що там було, як було, що говорили, туди пішли. Техніка. Раз, швидко, чух, і все передали. Да, так, це нормальна інформація, якщо все хорошо. Ну, якщо Бога трошки, ви самі розумієте. в тому положенні, що Бог обіщав і взискали прочі народи, а Христос говорив, Иоанна 10, 2, 16 стих. Есть у меня и другие овцы, которые не этого двора, и тех надлежит мне привести. Так овцы или козы? Овцы или козы? Овцы! Но Христос говорит, овцы, хотя они не этого двора, но это овцы, слава Господу. Это овцы, и они не сего двора, но их мне нужно привести. И говорит, один пастор и одно стадо. Апостол Павел добавляет Римлянам 15, 12 стих. Будет корень Иисеев, и восстанет владеть народами. На него язычники надеяться будут, слава Богу. Римлянам 15, 12 стих. Восстанет корень. Что же это за корень? Христос. Аллилуйя. Это Христос, потому что Он говорил, есть у меня овцы и будет один пастырь, и будет одно стадо. И потому, говорит, на него язычники надеяться будут. Это я, это вы, это все остальные народы, которые будет обетование для этих народов. Бог дал эти и многие другие. Они исполняются, они будут исполняться. Потому что Слово Божье, оно верно, живо и действенно. И Бог, если что-то сказал, то Библия говорит, себя отреться Он не может. Да, Он обещал. Иногда читаем Священное Писание, и вспомнил вас, а что Он забыл? Нет, Он не забыл. Но пришло время для того, чтобы исполнилось то, что Бог говорил. Пришло время. И сегодня мы имеем в Иисусе Христе. А что же мы имеем? Мы имеем покаяние? Да, мы имеем веру? Да. Мы имеем оправдание? Да. Мы имеем воскресение? Да. Это все Иисусе. Мы имеем вечную жизнь? Да. Все эти обещания дал Господь, слава Богу. Но есть небольшое условие. Есть небольшое условие. Какое условие, брат напоминал предо мною, что надо вырасти из младенца до совершеннолетия. Ну, физически-то это происходит. А как дело обстоит с духовностью? Растем ли мы? Если да, слава Богу. Для того, чтобы младенец рос, что требует быть? Питание. Тепло ему надо. Потому что холодильник наставит детей, правда? Тепло ему надо. Питание надо, сон ему для надо, покой ему надо. И он возрастает. То христианину тоже надо питание священного писания, питание молитва, питание собрание, питание труды для Господа. Это все питание, и тогда укрепляется духовно. Он возрастает, чувства свои приучает чтобы сохранять без всякого ропота, недовольства и так далее. Потому Бог обещал дать вечную жизнь. И эта жизнь вечная в Сыне Иисусе Христе. Хотя мы еще на земле, но Библия говорит, что мы уже посажены на небе. И когда ученики радуются, что бесы повинуются, Христос не об этом радуйтесь а радуйтесь, что ваши имена записаны на небесах. Аллилуйя! Исаия говорит, на дланях, на дланях тех пронзенных Иисуса Христа записано твое мое имя, слава Богу. Об этом радуйтесь. Об этом прославляйте Бога. Об этом все. Потому что Бог обещал не всем, не всем. Он получил венец жизни, который обещал Господь кому? любящим Его, любящим Его. А Христос говорит, если вы меня любите, небольшая просьба у меня к вам, ну я так своим словам, соблюдите мои заповеди. Любите? Ну соблюдите, тяжко. Без Господа, да. А с Господом Бог помогает. Бог укрепляет. Бог дает силы. И говорит, если пойдешь через огонь, не обожжешься. Через воду. Не потопит тебя, потому что Христос, Он есть тот пастор добрый, который ведет назначенные пажити, дает силы, дает укрепление, слава Богу. Прославим Его. Есть за что, славить Бога. Конечно, есть. Будем молиться.